Ну вот, ребята, прошли 2 рабочих моих дней, и окна устаканились, все высохло хорошенько, подоконники, все это высохло. Теперь будем делать обналичку окон. Берем вот такую вот планочку. И, короче, сейчас вкратце я расскажу, как это все происходит. Да, видно, да? То есть вот такую планочку вырезаем вот туда наверх. То есть вот так вот по периметру окна ее обклеиваем. Ну, как обклеим, на саморезы. Прикручиваем вот так вот. И потом туда пойдет вот такой вот профиль. Он широкий, это я специально так взял, чтобы мне его вдоль вот так режу я. Размечаю, сколько мне надо, вдоль отрезаю. И вот эти вот штучки, они как бы вот сюда нахлёст будет у них. И будет еще такая планка с застежкой. То есть все покажу сейчас. Сейчас я нарежу вот эти вот пластины, как их, направляйки, что ли. И по периметру окна прикручу. Вот такая вот окантовка. Сейчас мне надо вот эту вот штуку отмерить, какое у меня будет расстояние от угла. Надо расстояние померить вот это вот. От этого уголка до угла. И отрезать нужно мне кусок. Сейчас это и сделаем. Получается 24 ровно, короче говоря. Вот так вот берем внутреннюю часть, потому что внутри не будет. Так, Савка, выключай, пока сбегай, кому нажми ноги. Так, ну что, вот я вырезал первую планку, видите, она вот так, с таким заходом на этот. И сюда будет такой откосик цепляться. Там я вот все пропениваю. И сейчас ее сюда и пару саморезов загоню. Как-то так. Ну все, друзья мои, готово одно окно. Вот оно. Обшил. Тут вот герметиком надо пройтись. Там и по низу. Ну, в принципе, окно готово. Одно. Так что сейчас обдерем его, чтобы красивое было. Видите, вот там вот сверху, вот там, тут вот зазорчики есть. Белым герметосом надо пройти будет, силикон, вернее, и все. Красота. Сейчас обдеру, покажу. Ну вот, ребят, смотрите, что мы делаем сегодня. Вот. Зашил и зашил. И, наконец-то, зашил дырку. Сейчас я разведу рок-банд, выправлю углы и замажу это все. Дверь, кстати, поставил новую. Старая вон валяется. Все. Дверь новая с целым стеклом. Короче, косяк в двери какой при покупке не увидел, а сейчас уже поздно. Видите, какая тут шелка. Я думаю, не критично. Так что будем работать.
А сказать не хочешь, что ты делаешь? Сеткой армирую, чтобы вот здесь потом по шву не было трещины. Вот если посмотреть, вот, блин, сетка, дай мне сетку. Вот тут вот маяк я выдрал, и то ли цемент сильно плотно сделал, то ли что, трещина пошла. Вот, чтобы на потолке такой трещины не было, я сейчас заармирую просто ее. То есть я стык замазал, и далее я просто накладываю вот эту сетку и сверху еще раз замазываю. Тем самым, получается, у нас не будет потом трещины. Вот швы между гипсокартоном так заделываются. Ну, может, кто-то по-другому, я не знаю. Я так видел, как делают. Сейчас откосы пройдут, потом уголок вставлю и буду протягивать вот здесь все. Чуть-чуть жидковато сделал, надо повыше. Савка уже целый час в комнате убирает. Давай, и немножко. Можно. На стремянку. Ты просил ножик. Да, вот это. Это чтобы углы не тянуть, не пытаться выровнять прям до идеала, потому что это сложно. Ну вот сейчас быстрее по уровню. Надеюсь, это получится у меня. Так. Ну хотя гипсокартон стоит по уровню, поэтому и уголок сразу по уровню стоит. Не могу вспомнить, у меня большой шпатель. Я видела на улице какой-то шпатель. Небольшой. Все штукатурные работы минимальные, вот эти вот, с помощью Рогманта завершаю. Все, что осталось под подоконниками, везде промазываю. Все стыки, вот там над окном все промазал. Чтобы уже завершить от этого мазилку. Все, что надо намазать, и к этому не возвращаться дальше. Это уже такие мелочи приятные, чтобы уже близится к завершению ремонта двухмесячного.
Ну, если взять там по выходным, может, не 2 месяца, но все равно протяжение всего лета. Это все было. Поэтому эти мелочи вот такие приятности. Скажем так. Все, грубо говоря, все. Ну вот осталось только вот это вот сейчас у меня высохнет, здесь все. Я еще раз протяну это все, выровню. Все улыбки, стыки, все это будет еще выравниваться немножко. Но опять же, это ерунда, это прям мелочь, совсем мелочь. Блин, чуть не сломал веник. Так что